Всем привет, ребята! Вы на канале Dior 2016. Ник я свой, саму ссылку. Тоже этот Dior не запомнил нифига. Ну что там, один еще что-то. Ну и пофиг. Потому что просто на другом моем канале Dior 2016 вообще был видео Влада Утриса. УЗС. Одним словом. Я заболел. Я еще не смогу тогда. Сегодня у меня не будет видео на даче. Кстати, на даче. Я оставлю ссылку на свой тот канал. Не знаю, когда она появится. Может, в начале, может, все видео будет. Точно не знаю. Потому что я просто оператор. Бабушка мушка. Я просто оператор. А делает это. А делают всякие фигурины мои руки. Это не я делаю, это мои руки делают. Не знаю. Короче, я вам хотел показать сет. Не знаю, сколько эффектов. Ну, 4 примерно. Погнали. Бу. Бу. Бук-бук-да-бук-да-бук. Бу. А я пошел нос высмаркивать. Кот Миша, Михалков его зовут. И последний. Бу-бу-бу-бу-бу.